Всем привет! Посмотрим, что входит в комплект умного электронного замка Hoga V07. Первое, что нас встречает, руководство по эксплуатации с инструкцией по монтажу, настройке приложения, настройке замка и добавления пользователя. На последней странице гарантийный талон. Аккумулятор емкостью 4200 мАч. Монтажный комплект с винтами, втулками, штифт-квадрат и две IC-карты. В запаянном пакете латунный шток-цилиндр с двумя уникальными ключами. Внутренняя панель. Наружная панель. Монтажная пластина.